Простыл? Попробуй смесь из лимона, меда и горячей воды, чтобы облегчить кашель. И снова это время. Начинает подкрадываться прохлада, появляться першение в горле, а потом кашель. Вместо того, чтобы тянуться к аптечке, чашка горячей воды с лимоном и медом при проблемах с кашлем может быть более естественным способом помочь. Вот почему это трио работает и как его сделать. Лимонно-медовая вода от кашля. Кашель – это рефлекс, предназначенный для очищения мокроты, скопившейся в горле и дыхательных путях. Медики отмечают, что эпизодический кашель – это норма, но даже без сопутствующих заболеваний кашель может быть неприятным и раздражающим. Чтобы свести к минимуму этот дискомфорт, по мнению экспертов, питье комбинации лимонного сока, меда и горячей воды, также известной как медово-лимонная вода, может помочь облегчить состояние и стать успокаивающим домашним средством. Мед успокаивает горло, лимон повышает иммунитет, а вода поддерживает гидрацию и помогает выводить токсины из организма, охлаждает тело и поддерживает общее самочувствие. Поэтому объединение их вместе может помочь уменьшить кашель. Преимущества лимонно-медовой воды. Как этот напиток действует против кашля? Лимон очень богат витамином С и, следовательно, может повысить иммунитет, увеличить выработку лейкоцитов для борьбы с инфекцией и может уменьшить продолжительность вашего кашля. А как же мед? В канадском исследовании 2014 года обнаружили, что мед уменьшает продолжительность и частоту кашля у детей. Мед может помочь, успокаивая горло, когда оно раздражено от кашля. Способность меда обволакивать горло может уменьшить секрецию слизи и уменьшить кашель. И это еще не все. Мед отлично помогает при простуде и может действовать как естественное средство от кашля. На самом деле, мед может подавлять кашель лучше, чем дифенгидрамин, который содержится в сиропах от кашля. Вот почему центры по контролю и профилактике заболеваний рекомендуют использовать мед для облегчения кашля, сопровождающегося болью в горле, у взрослых и детей в возрасте от 1 года и старше. Как приготовить лимонно-медовую воду от кашля? Готовы выпить кружку лимонно-медовой воды от кашля? Медики предлагают всегда держать у себя в квартире свежие лимоны и мед. Вот рецепт. Ингредиенты. Сок из половины свежего лимона, 1 чайная ложка сырого меда, 250-300 мл теплой воды. Последовательность. Нагрейте холодную воду в чайнике до теплой, но не обжигающей температуры. Выжмите лимонный сок, затем смешайте с медом, пока он не растворится. Для достижения наилучших результатов пейте в теплом виде. А если не хотите приобрести подделку меда, обратитесь к моему отцу. Он занимается сертифицированным, стопроцентным натуральным медом по всей России. 5 сортов, собранных на Алтае, в Волгограде и Казахстане. Это максимально богатые антиоксидантами гречишный и гречишный с разнотравием. Идеальный для добавления в напитки и еду подсолнечный, как сгущенка хлопковый и редкий джантак из верблюжьей колючки. Он продает набором в 5 красивых баночках по 500 грамм. Это полезный, ценный и натуральный подарок для всей семьи. Номер телефона в описании. Как и во всем, пейте медово-лимонную воду в умеренных количествах и поговорите со своим врачом, если ваши симптомы не улучшатся или ухудшатся. Номер телефона вы найдете в описании. Хорошего дня!